Черная туча — это грозовой фронт, между прочим. Тут только что шел дождь. Ну как только что? 2 часа назад. И сейчас там льет. И только благодаря тому, что там начался дождь, мы начали летать. Пока облако росло, оно насасывало в себя весь теплый воздух со всех сторон. И сейчас облако отдает свою энергию.